утро. Вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Центральная избирательная комиссия завершила регистрацию народных депутатов на парламентские выборы. Во внеочередных выборах в Верховную Раду примут участие 29 политических партий. Вместе с тем, Центр избирком отказал от регистрации Патриотической партии Украины и партии пенсионеров Украины. Причина несоответствия поданных ими документов. Напомним, внеочередные выборы народных депутатов в Верховную Раду Украины состоятся 26 октября. Закон о люстрации Кабинет министров передал на подпись президенту Украины. Предварительно документ завизировал премьер-министр Арсений Ценюк. Напомню, закон об очищении власти парламент принял 16 сентября. Председатель Верховной Рады Александр Турчинов подписал его 25 сентября. Украина передала Генеральному секретариату Совета ЕС ратификационную грамоту об ассоциации. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко в своем твиттере. Таким образом, завершив все документальные процедуры для запуска соглашения в ассоциации с ЕС. Напомню, Верховная Рада и Европейский парламент синхронно ратифицировали соглашение 16 сентября, а президент подписал документ в сессионном зале. Парламент также принял заявление о европейском выборе Украины, в котором отмечается, что ратифицировав соглашение об ассоциации с Европейским Союзом, Украина подчеркивает свой выбор в пользу будущего членства в ЕС. В Берлине состоялась трехсторонняя встреча по урегулированию газового спора между Украиной и Россией. По ее результатам стороны пришли к предварительному соглашению. Киев за поставленный ранее ресурс должен заплатить 2 миллиарда долларов Газпрому до конца октября и еще 1 миллиард 100 миллионов до конца года, сообщил еврокомиссар по вопросам энергетики Гюнтер Рейтингер. В то же время министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан подтвердил намерение оплатить сумму в 3 миллиарда 100 миллионов долларов. Но при условии, что это будет оплата за поставки будущих периодов. Необходимая сумма находится на счету Национального банка Украины. Кроме того, Россия может возобновить поставки голубого топлива в Украину при условии оплаты части долга. Речь идет о 5 миллиардах кубометров ресурса по цене 385 долларов за тысячу кубов. Эта цена, которую предложила Европейская комиссия, должна быть коммерческой, не зависеть от решения российского правительства. Это может быть специальное дополнение к договору или отдельный договор, где фиксируется цена. Еще раз подчеркиваю, цена не должна трактоваться как цена, полученная вследствие какой-то экспортной скидки на газ. Конечная дата оплаты так называемой суммы в 3,1 миллиарда долларов США, которая сегодня находится в Украине на специальном счету в Национальном банке Украины, мы еще не определили, и это требует последующего нашего согласования. Исходя из этого положения, мы сегодня обсудили основные пункты зимнего пакета. Мы полагаем, что это будет реальное решение для ближайшей зимы и весны. По сути, это означает следующее. Украина обязуется оплатить открытые счета российским партнерам. Сумму в размере 2 миллиардов евро не позднее конца октября, которую она получила от МВФ. Итоговые договоренности по газу сперва должны быть зафиксированы на бумаге, заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Но при любых обстоятельствах Киев не будет отзывать газовый иск из стокгольмского арбитража. Однако глава правительства отметил, что перед вынесением вердикта Украина и Россия должны подписать временно соглашение о поставках природного газа, условия которого были обговорены с европейскими партнерами. Арсений Цинек подчеркнул, решение суда для Украины будет окончательным аргументом в переговорах с Газпромом. Реверс газа из Европы в Украину возможен, если не нарушает действующие контракты. Об этом заявил еврокомиссар по вопросам энергетики Гюнтер Эйтингер по результатам трехсторонних переговоров по газу между Украиной, Россией и Евросоюзом. Он объяснил, что договор по транзиту газа между Газпромом и Словакией предусматривал запрет на транзит реверса. В то же время Газпром не может требовать запрета реверса в Украину из Польши и Венгрии. Реверс газа из этих стран может быть прекращен только по техническим причинам, например, нехватки газа для собственных нужд. В связи с этим Еврокомиссия напомнила Венгрии, которая прекратила реверс газа в Украину, о ее обязательствах. Мы ожидаем, что все государства-члены ЕС будут выполнять реверсные поставки газа, согласованные Европейским Советом, в интересах общей энергетической безопасности. Стоит напомнить, что ничто не мешает европейским компаниям свободно распоряжаться топливом, которое они приобрели у «Газпрома». Это включает в себя как продажу этого газа потребителям внутри Евросоюза, так и продажу в третьи страны, например, Украину. Главное для банка не размер активов, а чистый капитал и прозрачная деятельность. Об этом заявила председатель Национального банка Валерия Гонтарева в ходе совещания с руководителями более 80 малых и средних банков. Обсуждая ситуацию на валютном рынке, она подчеркнула, что одна из причин девальвации гривни – режим фиксированного обменного курса, который искусственно удерживался в 2010-2013 годах. Сейчас мы только приближаемся к полноценному режиму гибкого курса образования, если бы не обострение ситуации на Донбассе, мы бы уже сейчас видели результаты этой работы, поскольку в июле платежный баланс стал практически сбалансированным, а предложение на рынке иностранной валюты преобладало над спросом, отметила Валерия Гонтарева. Кроме того, она призвала банки информировать НБО о необходимости корректировки отдельных положений нормативной базы, которые угрожают стабильной работе финучреждений. И отдельно отметила необходимость безусловного выполнения законодательства в сфере предотвращения и противодействия отмыванию доходов, полученных преступным путем или финансирования терроризма. Теневые схемы, которые действовали в банках, признанных неплатежеспособными в связи с отмыванием средств, могут попытаться применить в добросовестных банках. А персональную ответственность за соблюдение банковского законодательства будет нести менеджмент банков. Валерия Гонтарева, председатель Национального банка Украины. Представители Украины, ОБСЕ и России приступили к демаркации 30-километровой буферной зоны. Об этом заявили в специальной наблюдательной миссии ОБСЕ. Как говорится в сообщении, представители миссии присутствовали при встрече украинских и российских военнослужащих. Напомню, 19 сентября в Минске стороны подписали меморандум, в котором предусматривается создание буферной зоны безопасности. Украинские военные и боевики обязались отвести тяжелое вооружение на 15 километров от линии соприкосновения и из населенных пунктов. Перемирие на Донбассе официально длится с момента подписания протокола о прекращении огня 5 сентября. Сейчас продолжается соответствующая работа, чтобы согласовать этот вопрос со страной ДНР и ЛНР. Российская сторона обязуется сейчас урегулировать этот вопрос. С прекращением огня мы договорились, что двое суток дается на тишину. После этого мы начинаем выполнение программы, которая была прописана в нашем меморандуме. Всех временных переселенцев из Крыма и Донбасса к зиме обеспечат отапливаемым жильем. Об этом сообщил заместитель главы ГосЧС Василий Стоецкий. Он отметил, что региональные штабы с местными органами власти подготовили более тысячи объектов для размещения 18 тысяч человек. Кроме того, для комплексного решения проблем переселенцев разработан план действий центральных и местных органов власти. Он касается подготовки помещений к наступлению холодов, переселения туда людей и контроля за соблюдением нормальных условий жизни в этих домах. К зиме готовят и разрушенные террористами, но уже освобожденные города Донбасса. По оперативным данным, в родные дома уже вернулось более 60 тысяч человек. Вместе с тем, общее количество временных переселенцев более 330 тысяч человек. Межведомственные координационный штаб оказывает помощь людям как в расселении, так и в решении различных бытовых и социальных проблем. Кроме того, правительство подготовило и ряд соответствующих постановлений. Будет загальнодержавный облик, это будет загальнодержавная программа щодо облику. Будет общегосударственная программа по учету. Будут выдаваться соответствующие справки, согласно которым перемещенные лица имеют право соответствующим образом получать социальные льготы, устраивать детей в школу, детские сады, больницу. Будет предоставляться на основе этой регистрации соответствующая адресная помощь. Также зафиксируют четкие убытки той или иной семьи по месту жительства и будет предоставляться соответствующее возмещение за разрушенную квартиру, разрушенный дом и так далее. Надаватися відповідно відшкодування за зруйновану квартиру, зруйнований будинок и так далі. Зарубежные турфирмы не рекомендуют своим гражданам ехать в Украину, но спрос на поездки в нашу страну все же есть, утверждают эксперты. Как отечественные гуру туристической области работают над повышением имиджа страны, расскажет Екатерина Доброгорская. Туризм одна из самых чувствительных к изменениям отраслей, и вследствие событий последнего года больше всего пострадал именно въездной туризм, говорят эксперты. Зарубежные страховые компании, турфирмы и авиаперевозчики не гарантируют безопасность в Украине, хотя спрос в нашей стране есть и по сравнению с прошлым годом он увеличился. Запросов очень много, то есть запросы из Евросоюза, из Канады, из Америки, из многих стран. Украина, конечно, очень интересной стала своим таким вот противостоянием и культурой, и вот ну, всей ситуацией, и туристов будет много. И для этого, чтобы мы их смогли принять на должном уровне, конечно, мы уже сейчас должны много сделать. Эксперты констатируют 2014 год внутреннего туризма. Рост патриотизма повлиял на то, что украинцы заинтересовались своей историей и культурой, а усталость от негативных новостей вызвала желание, пусть и ненадолго, но все же отвлечься, не выезжая из родной страны. Где-то середины лета начали ходить экскурсии, начали наши люди выходить из домов и посещать культурные мероприятия. Смотрите, как много стало фестивалей различных, различных в разных уголках Киева гастрономических, таких каких-то вот сумасшедший такой формат бархолки, это такое общение прежде всего людей. Один из таких фестивалей пройдет в эти выходные в столице. Киевляне и гости города смогут посетить мероприятие на одной из исторических улиц Киева, на Андреевском спуске. Впервые музеи, театры, отели и рестораны откроют свои двери и представят свою фестивальную программу. Тут будут и мастер-классы, и дегустации, и театральные флешмобы, и бесплатные экскурсии. Можливо, нам то, эти фестивали. Возможно, нам удастся сделать эти фестивали регулярными, потому что, как мне кажется, привлечь внимание к этой улице нужно не через конфликт, а через творчество и сотворчество. Это более плодотворный путь к улучшению городской среды. Организаторы рассказывают, подобные фестивали привлекают не только внутреннего туриста, но и положительно влияют на имидж страны. Ведь сейчас особенно важно показать миру, что в Украине можно хорошо и безопасно провести время. А украинцы очень дружелюбный и миролюбивый народ. Екатерина Доброгорская, Ярослав Калашников, БТБ. Спасибо, что вы с БТБ. Оставайтесь с нами далее. До встречи.